Всем привет. Короче, будем здесь подшипники менять. Кабина стучит. Начнем с самого легкого. Подшипники поменяем здесь. Смотреть будем дальше. Ну, здесь по-любому видать, что стойки надо менять. Стойки есть, Монро. Вон тут даже ставит Монро, я вижу фирму. Значит, Монро, нифига себе, а здесь какие. Здесь что-то не видать. Сейчас монтировку поставлю, покажу, как болтается. Короче, вот, судя по звуку, болтается конкретно. Все, занимаемся. Я думаю, сначала по одному буду откручивать, чтобы легче было. 4 болта, здесь заглушка. Заглушку откручу. Болты надо простучать. И все. Судолом поднимем. Попробую поднять и вытащить его. Какой-то болт будет мешаться здесь. Сейчас посмотрим. Разобрал, болт поставил, чтобы кабина не уехала, а то она начала уже назад уезжать. Ну и подложил здесь все. Рычагами раз по одному буду менять. Здесь я все выбил. Здесь все четко. Сейчас покажу. В воду хапал тоже, видать. Сейчас покажу там, как подшипники выбивал. Так, поехал подшипники японские. Койо. Ихний номер. Made in Japan. 2 больших, естественно, и 2 маленьких. Как большой выбил. Тут обычный палец рулевой. Заварил. Перевернул кронштейн и ударил по пальцу. Выбился. Теперь сейчас я хочу проверить, как она у меня здесь. Ось не схавана, ничего. Морковка, как говорят, ее называют. И с вами сейчас проверим. По-моему, чуть-чуть есть. Сейчас эту резинку уберу какой-то. По-моему, есть чуть-чуть. Здесь всегда болезнь. Вот где ржавчина. Там, видать, просадка. Ну, сейчас зубильцем. Зубильцем или керном. Но керню я здесь. В принципе, блядь, такого сильного здесь вообще нету износика. Но все равно я сейчас вот внизу здесь пару мест накерню. И все. Смотрите, чтобы кабина не уехала. А то начала у меня уезжать. Все. Пойду забивать сейчас. Короче, перешел на вторую сторону. Омыватель не снимал. Просто отогнул. Вышел. Здесь у меня, конечно, попечальнее ситуация, чем на той стороне. Здесь конкретная просадка. Накерним. Сейчас почистю все от ржавчины. Воду хапал конкретно. Просто вот один упором поднял, вытащили. Ничего страшного нету. Эту сторону даже можно в одного. Короче, здесь заглушка. Не мог отвернуть заглушку. Подошел из-под, короче, колеса колпачок. Я его заклею сейчас. Он стоит на распорке у меня. И все четко. Здесь заглушка живая, но здесь вот просадка конкретная. Вот здесь вот. Сейчас пойдем. Подшипники выбиваю.
Подшипники старые валяются. Короче, вот палец вариваю сюда. Все. Переворачиваю и бью по пальцу, и он вылазит. Вот сюда бьете, и все вылазит, все прекрасно. Забить, в принципе, можно им тоже. Все, сейчас подшипники новые несем. И будем делать. Забивать. Забиваем новый подшипник. Готово. Переворачиваем, как будто новые. Видать, что там новые. Менены. По сторонам. Ржавчина. Все уберу. Так, новый подшипник. Берем, который варивали, и забиваем. Как показался паз под стопорное кольцо. Так, тормозимся. Шилом канавку чистим. Сейчас принесу стопорное кольцо. Стопорное кольцо у нас идет здесь на стороне уже с пыльником. Как бы она вклеена в него. Придется здесь помучиться, я так думаю, наверное. Хотя нет. Пока набитая нет. Так. Усиком хана. Усиком хана. Не могли нормально сделать стопорное кольцо здесь? Какие-то усики поставили бы. Сделали. Почему? Придется попотеть. Та сторона была отдельно. Это мне спорит. Придется попотеть. Все. До щелчка, как учили в автомобильно-дорожном колледже. Все, сальничек у нас выровнялся. Все, готово. Короче, накернил, все равно подшипник пролетает. Ну, в помощь мне сварочка.
Вот старый подшипник, беру, пробиваю, прогоняю, пока горячий, чтобы этот шлак отбился весь. Потом будем забивать кронштейн. Уже ставлю и буду бить сейчас, бивать кувалдочкой. Ну что, все. Короче, забил я, заколотил ее прям. Есть такая щель маленькая получилась. Здесь 3 миллиметра где-то. Ну, не болтается вроде. Всё заколотил, все закрутил. Сейчас проверим, сейчас не проверил я его. Все, четко. Ударом плетки. Вообще изи, просто изи. И здесь ничего не бьет. Все. Наварил здесь и забил. Омыватель не снимал, просто оттолкнул чуть-чуть и... Так, менять надо будет, блядь. Посмотрим, как кабина будет бить. 23 тысячи, короче, комплект мне зарядили. За стойки Монро. Пружины остаются свои. Здесь тоже все будет Монро. И вот этот вот маленький. Какая фирма у нас там? Хрен знает, какая фирма. Но есть такие стойки, дизель техник. Кто подскажет? Стоит брать, не стоит? Они дешевле почти в 2 раза. Ладно. Так, собираю облицовку и захожу домой. Все. Ничего такого сложного, все делается. На шахмань надо, блядь, весь трассион снимать, вытаскивать. Здесь просто вот хорошая система. А я с вами прощаюсь. Ставим лайки, подписываемся. Будет много видосов с рейсов. Сейчас жду работу. И погоним. Прицеп я сегодня в ГАИ гонял. Переоформил все на себя. Все четко. Все. Давайте, ребят, всем пока, удачи.